И снова здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас заканчивается 19 марта и традиционный вечерний обзор событий на фронте. Сразу идем на Южный фронт. Здесь пришла очень интересная информация с севера Николаевской области. Сегодня российские войска были замечены уже на границе Николаевской и Кировоградской области. То есть очень похоже, что после того, как было серьезно нанесено поражение Николаевскому гарнизону, а напомню, в результате удара, ракетный удар, который был осуществлен в первую очередь по позициям, вернее по казармам 79-й аэромобильной бригады, Николаевский гарнизон очень сильно ослаб и на как минимум какое-то время потерял боеспособность. Соответственно, у российских войск в регионе появилось больше возможностей, и они пытаются прощупать позиции украинских вооруженных сил на Кировоградском направлении. Повторяю, сегодня российские, судя по всему, разведка была замечена на границе Кировоградской и Николаевской областей. И также, судя по заявлениям уже представителей Криворожской территориальной обороны, российские части начали прощупывать трассу из Нового Буга на Кривой Рог. То есть постепенно группировка движется на север, и Криворожская группировка вооруженных сил Украины растягивает свою оборону, чтобы защитить Криворожский укрепрайон от российских войск. Итак, с этим направлением понятно, что у нас на фронте от Запорожья до Донецка. На Кураховском направлении российская армия продолжает двигаться на север, заняла еще несколько населенных пунктов и в целом уже вышла на линию реки Сухая Яла. Также пришло сообщение о том, что город Угледар уже перешел под контроль российских вооруженных сил. Правда, есть сообщение, что в пригороде Угледара еще есть какой-то украинский отряд, но пока эта информация проверяется. Возможно, он уже ушел. Бои в Марьинке продолжаются упорно, работает артиллерия, все калибры, работает авиация, но пока фронт там не двигается. Это что касается направления Курахова. Теперь переходим на треугольник Рубежно-Северодонецк-Лисичанск. Рубежная полностью и даже южные окраины перешли под контроль вооруженных сил ЛНР. Также пришли сообщения о том, что они все-таки переправились на правый берег Северского Донца и пытаются закрепиться за северной окраиной Лисичанска. Причем именно это направление является приоритетным, потому что пока не будет взять Лисичанск, Северодонецк брать очень и очень трудно. Почему так? Потому что Лисичанск по сути нависает над Рубежным, над Северодонецком, и пока ты не возьмешь высотный Лисичанск, Северодонецк брать опасно. Ты будешь постоянно под обстрелом противника с другого берега Северского Донца. Именно по этой причине, судя по всему, пока в Северодонецк войска ЛНР зашли только на окраины, а будут пытаться взять вначале Лисичанск, а потом уже Северодонецк автоматически перейдет под их контроль. И также прояснилась ситуация на фронте под Изюмом. На сейчас где-то линия фронта проходит по селу Долгенькое. Собственно, там, где мы его предполагали несколько дней назад. Пока движения вперед на этом направлении больше нет. В селе Долгенько укрепился крупный гарнизон ВСУ, переброшенный из Краматорска и Славянска. И пока ему не будет нанесено поражение, дальнейшее продвижение здесь невозможно. Под Киевом бои идут в пригородах Броваров, Борисполя. И также российские войска пытаются развить свой успех на правом берегу реки Ирпень. Они за него зацепились. И они готовят атаку для того, чтобы выбить войска ВСУ с Лютежа, Старых и Новых Петровцев. И таким образом выйти на Выжгород и на плотину Киевского водохранилища. Вот примерно так на сейчас выглядят события на украинских фронтах. Продолжаю наблюдать за ситуацией, и следующий обзор по ним планируется завтра днем. Все на этом пока. До свидания и до завтра.